Доброго, прекрасного дня, дорогие и милые девушки! Сегодня мы для вас вебинар подготовили в записях всей командой. И очень верим, что через эту практику, через этот вебинар вы сможете еще более глубоко поработать над собой, почувствовать себя, свое тело, свои состояния, эмоции и перепрожить то, что так давно уже хочется сделать. Вебинар для вас проводит Олеся Анисимова, специальный педагог, арт-терапевт, счастливая супруга и куратор нравственной семьи. Итак, мы начинаем. Как звучит мое тело? Принцип целостности ведет к глубоким изменениям и пониманию поведения человека. Тело – это храм нашей души. Все священные писания говорят об единении души, духа и тела. В зоне нашей ответственности развивать все эти три составляющие. Телесно-ориентированная терапия с помощью двигательных практик, техник помогает распознать и интерпретировать собственные эмоции, перепрожить заново свой прошлый эмоциональный опыт. Тем самым мы проходим к более глубокому пониманию себя. Телесно-ориентированная терапия дает нам понимание того, что если у меня идут изменения в одной области, то эти изменения проявятся и в другой. То есть, если я сейчас испытываю какие-то эмоции, состояния, значит, это каким-то образом отражается и в моем теле. Акцент ставится на единение и целостность восприятия себя как личности. Телесные практики помогают нам установить контакт и научиться слушать себя и свое тело. Важно, когда мы встаем на коврик, погружаться внутренним взором вглубь себя и задавать себе вопрос, а что сейчас хочет мое тело, а что сейчас хочет моя душа. И потом уже из этих состояний выполнять определенные асаны или другие какие-то упражнения, практики. Главное, что понимать, чтобы мы это делали не из состояния эго, то есть не эго двигает нашими телесными практиками, а наше желание постичь себя, свое тело, свою душу. И это не всегда бывает просто. И наша техника «Человек-оркестр». Я очень даже рада, что мы с вами этот вебинар будем проводить в записях. Почему? Потому что вы сможете более глубоко познакомиться со своим телом. И у вас не будет временных ограничений. Я сейчас попрошу вас взять шарф какой-нибудь, который вам нравится, который для вас красивый. Может быть, это шифоновый будет легкий, может быть, какой-то поплотнее. Почувствуйте, с каким вам сейчас шарфом будет удобно взаимодействовать. Включите красивую музыку, может быть, зажгите свечи. Будет прекрасно, если в вашей комнате, там, где вы сейчас находитесь, будет атмосфера такая полумрака, скажем так, романтики, может быть, как для вас будет красиво. И когда вы включите музыку, начните чувствовать эту музыку. Представьте, как будто бы ваше тело излучает эту музыку. И когда вы погрузитесь в это состояние, углубитесь в это состояние, вы начнете замечать, что ваше тело само начнет двигаться в определенном такте, и ваш шар будет помогать вам в этом.
Возможно, что вам захочется, может быть, даже как-то с шарфом повзаимодействовать, например, как-то себя укутать этим шарфом. Возможно, что вам захочется себя как-то убаюкивать. Делайте это, не стесняйтесь. Просто чувствуйте свое тело, будьте самим собой. Сейчас вас никто не видит, и вы можете позволить себе абсолютно все. Самое главное, цель этой практики — это полностью расслабиться и войти в глубокое взаимодействие со своей душой, со своим телом. И когда вы будете готовы, когда вы почувствуете, что все эмоции, состояния вы протанцевали, пожалуйста, потихонечку выходите из этой практики. Не стоит делать каких-то резких движений. Будьте бережны с собой, будьте бережны со своим телом. И когда вы закончите эту практику, пожалуйста, возьмите цветные карандаши и возьмите белый лист бумаги А4. И мы приступим с вами к основной арт-терапевтической практике, которая называется «Человек-оркестр». Двигательную практику, которую мы сейчас с вами проделали, она очень хорошо помогает нам сонастроиться со своим телом и почувствовать ее. Поэтому, если у вас есть возможность, все-таки не упускайте этот шанс и сделайте для себя этот подарок. Потанцуйте, побудьте с собой наедине. А время на работу 40-45 минут, но опять все как будет для вас удобно и комфортно. Здесь важный акцент именно на то, чтобы вы получили от этого удовольствие. Итак, что нам надо? На листе А4 я попрошу вас нарисовать мандалу или круг, как вам больше нравится. Вы можете нарисовать его от руки, а можете взять простую тарелочку и прорисовать. И в мандале я попрошу вас нарисовать себя в виде человека-оркестра. Как мы это будем делать? Вы прикладываете свои ручки, например, к голове и погружаетесь вглубь себя и задаете вопрос: голова моя в виде какого инструмента? Какой инструмент она излучает? Каким инструментом она звучит? И когда вы почувствуете, каким инструментом она звучит, нарисуйте обязательно это сразу на своем листе, прорисуйте. И так далее. Прикасайтесь к правой руке, к левой руке, к телу и задаете себе вопросы: каким инструментом звучит та или иная часть моего тела? Основные части тела человека — это голова, шея, тело, 2 руки, 2 ноги. Когда вы полностью погрузитесь в эту практику, полностью прорисуете все инструменты, это могут быть разные инструменты, а может так случиться, что вы прочувствуете, что у вас, например, руки — это скрипки, или одна рука скрипка, другая гитара. Рисуйте так, как вы чувствуете. Здесь нет никаких ограничений, абсолютно. И выпишите, пожалуйста, по порядку все инструменты, которые вы нарисовали. Если некоторые повторяются, то пишите только один. Напишите, пожалуйста, напротив каждого инструмента его характер. Например, самый тонкий, самый громкий, самый мелодичный и так далее. И когда вы проделаете эту практику полностью, глубоко,
радостью мы перейдем с вами к вопросам к самопознанию. Итак, какой инструмент для меня самый большой? Какая это часть вашего тела? И почему она для вас именно в этом месте? И почему для вас именно в этом месте важно быть большим, заметным, значимым? Какой инструмент, если бы вы на нем играли, звучал бы громче остальных? Почему для вас важно быть услышанным в этой части тела? Какой инструмент занимает меньше всего места? Какая-то часть вас? И как давно этой части вам достаточно? Или недостаточно? Какой инструмент занимает ваше сердце и душу? Как это про вас? Про вашу способность выражать чувства. Какой инструмент ваши руки? Это про коммуникацию. Какой инструмент ваши ноги? Как это о вашей воле и вашей способности передвигаться, про динамику, вообще передвигаться по жизни. Какой инструмент ваша голова? Как он может сказать о ваших мыслительных способностях? Мало их, много, громкие, звонкие они. У вас больше инструментов личных или публичных? Личные инструменты — это те, которые используются только лично человеком, дудочки, флейты и все инструменты, связанные именно с полостью рта, скажем. Вот. А публичные инструменты — это, в принципе, все остальные. Что важно и нужно сделать для вашего тела в ближайшее время, чтобы оно почувствовало, что оно любимо вами? Это самый важный вопрос. В принципе, ради этого всего мы и делаем с вами эти практики. Поэтому, пожалуйста, я очень вас прошу, когда вы получите ответ на этот вопрос, запишите важные осознания, которые тело вас просит сделать, и обязательно это выполните. И небольшая интерпретация к нашей практике. Почему мы рисовали мандалу? Потому что круг — это что-то целостное. Круг дает нам понимание на подсознательном уровне, она считывается как состояние некой защищенности, гармоничности. И почему мы именно себя нарисовали в этом круге? Для того, чтобы дать себе, своему телу это чувство любви, защищенности, доверия. И немножечко небольшая интерпретация по инструментам. Громкие инструменты могут говорить, насколько склонны мы заявлять о себе, насколько мы готовы выражать себя, свои эмоции и показывать это миру, демонстрировать это миру. Новые и старые инструменты. Насколько вы чувствуете силу и энергию в той или иной части тела. Целые и сломанные — это здоровая часть и травмированная часть. Личные и публичные — это уровень интимности и доступности. Вот такая вот была небольшая интерпретация. Конечно же, когда вы проделаете эти практики, когда вы полностью это все проживете, возможно, у вас появятся какие-то вопросы. И на следующей онлайн встрече открытой мы обязательно дадим время на то, чтобы каждый смог поделиться своими осознаниями или своим опытом, который он прожил в этих практиках. Поэтому я очень вас прошу, записывайте все на листочке, записывайте все вопросы, которые у вас накопятся, и обязательно
обязательно поделитесь ими с нами на онлайн-встрече. Я желаю вам всего доброго, замечательно прожить эту практику, наполниться этими состояниями, почувствовать единение тела, души и духа и всегда стараться в телесные практики именно идти больше вот с этим осознанием, с осознанием того, чтобы познать еще больше и глубже себя. Потому что когда мы понимаем и когда мы идем в это, мы больше и больше начинаем доверять своему телу. И благодаря этому доверию наше тело раскрывается нам, оно показывает нам невероятные результаты, дает нам возможность больше и больше развиваться в том, чего мы хотим, и двигаться к своим целям. Я желаю вам всего доброго, всех благ, с верой и любовью к вам, Леся Анисимова.